Вітаю вас, шановні добродії, вітаю вас, шановні земляки. Нарешті, нарешті, сьогодні у нашій студії чарівна жінка, мудра жінка, це Ася Горшкова, голова Донецького обкому профспілки працівників освіти і науки України. Вітаю вас! Добрий день! Чому я так сказала, що протягом двох місяців лише дві жінки зголосилися прийти до нас на ефір? И вы знаете, Ася Семенна, я вот как-то вот задумалась, а почему так. И предложения были и с моей стороны, и со стороны телезрителей женщин, но потом в последний момент говорю, ой, некогда! Некогда, некогда. А сегодня я поняла, когда э, э, услышала э, ну, фразу такую интересную, улыбнулась, и думаю, а вот почему женщины не идут на эфир потому что. На женщине мир держится. А э, э, на мужчинах, а мужчины, э, вот э, движется мир э, благодаря мужчинам. Ну, и вот такая гармония э, получается. Поспорить ну, можно? Поспорить можно. Ну, давайте тогда поспорим. Наверное, потому женщины не очень любят выступать на телепередачах вообще, что они больше любят делать и меньше говорить. Я не хочу ничего сказать плохое о мужчинах, но тем не менее, вот да. умение делать как можно больше. И не очень такая... С такой стремлением говорить больше, это ну, да. очень ну, характеризует деле, женщину. Да, а делать нам женщинам нужно многое, потому что, ну, ну, на все. самом деле женщина в семье, если брать семью, она на работе, да, потом да. пришла домой, дома она и министр финансов, и министр культуры, да, ну и, и главный так повар, и, да, и ну и так далее, и так да. далее, и так далее. То есть, ну не не, не до эфиров порой бывает. Может быть это ну, причина. Ну и потом и потом, наверное, со Семеном еще другое. Мы эмоциональные. И то, что мужчины немножко прагматичнее, да, они спокойнее да, смотрят наверное. на то, что происходит. И на самом деле то, что происходит в Украине, и в последние месяцы то, что происходит в нашем крае, и с каждым днем становится все тревожнее, и кажется, ситуация вышла из-под контроля, это нас очень волнует. И плакать хочется на самом деле. Я права? Действительно хочется иногда плакать. А вообще действительно очень тревожно. И тревожно за всех. Тревожно за наших детей, тревожно за наших внуков, тревожно за наших земляков, проживающих в таком мирном крае, как Донбасс. Мне кажется, иногда я чувствую себя виноватой. На одной из сессий городского совета в начале марта, когда мы принимали решения, различные решения, на сессию иногда выносятся до 50 вопросов, не считая земельных, я выступая и сказала о том, что наш Донецкий край ⁇ это как бы оплот мира и спокойствия в Украине. Через mm -hmm. несколько дней он перестал быть оплотом мира и спокойствия. Поэтому мы как-то, дончане, привыкли работать привыкли видеть результаты своего труда хотя бы в Донецкой области и то, что сейчас происходит, нам больно, обидно и тревожно. Ну, скажите, пожалуйста. Э, ну, я уже сказала о том, и вы сказали, что ситуация не меняется к лучшему, а наоборот. Может быть, э, а власть обычно говорят и люди говорят, что вот нужно договариваться, договариваться, договариваться. Может быть, не с теми договариваемся и не так договариваемся. Вот. Э, нет решительных действий, скажем, а может быть они и не нужны, эти решительные, как вот вы считаете? Вот я, кроме того, еще историк, с большим mm -hmm. стажем педагога, и хочу вам сказать, что корни теперешней ситуации надо искать в начале создания независимой Украины. Мне кажется, что вот такой вопрос, который сейчас обсуждается, в очередной раз я бы сказала, обсуждается, муссируется, переносится из одной, одного зала в другой вопрос о языках. Если бы он был решен как в ряде государств, я имею в виду русский язык, mm -hmm. и изначально он был признан как одним из государственных, просто не о чем было бы сейчас говорить в этом направлении. На мой взгляд, вот корень того, что происходит сейчас, это то, что людей не слышали, не слушали и не делали результаты без того, что слышали, если слышали. И люди, возмущенные тем, что, в общем-то, оказывается, ну, скажите, а, не нужны их выступления, да. и, от... и не слышат. И результатов mm -hmm. от того, что они хотели бы увидеть и услышать, нет. Они, естественно, начинают mm -hmm. искать варианты. А может быть, скажите, пожалуйста, а может быть вопрос языка? Может быть, это не тот вопрос сейчас, который нужно стоять, как говорится, насмерть? Может быть, уступить нужно ради большей победы? Для может быть, скорейшей. и нужно было, если бы что-то предлагали взамен. Mm -hmm. То есть вот мы только говорим о том, что надо слышать и слушать. Mm -hmm. За последнее время приезжали представители власти к нам в Донецкую область, но они, вы обратили внимание, с кем они разговаривали, с определенными кругами, но не с теми, кто стоит и в обл. администрации, и не буду называть все территории, где сейчас находятся те, кто не совсем согласен с тем, что происходит в нашей стране сейчас. А с ними, в общем-то, никто и не разговаривает, за исключением руководителей области и города. Это да. А они бы, может быть, и хотели, чтобы с ними поговорили о тех вопросах, которые их волнуют. Может быть, и не этот вопрос был бы самым главным. Ну а раз не слышат, раз не слушают. Много претензий к власти, но вы-то при власти. Можно Ну, так относительно. Сказать? Но депутат да. городского совета да. и председатель Депутатская комиссии, комиссия. депутатской комиссии. Да. Скажите, пожалуйста, может быть, э, вот по вашим наблюдениям, власть сегодня она испугана, она растеряна, она э, ну, не уверенная, может быть, так. Как вам кажется? Я бы разделила власть на уровни. Угу. Я восхищаюсь Александром Алексеевичем Лукьянченко. Откуда у него берутся силы, мудрость и мужество в такой сложнейшей ситуации решать все вопросы жизнедеятельности города? Едем по городу, кладется асфальт, чинятся трубы, работают все школы, дошкольные учреждения и больницы. Это все то, что должен делать руководитель города. Он это и Несмотря делает. Ни на что. Несмотря ни на что. Он это и делает. Поэтому, если говорить о городской власти, она не растеряна. Об этом говорят результаты наших сессий. Не буду на этом останавливаться. Если говорить об областной власти, конечно, у них сложный период. Сложный период в связи с тем, что, в сущности, им негде работать, потому что здание уже не первый день занято. Сложный период потому, что происходят и кадровые изменения. Сложный период и потому, что они не знают, что будет завтра. Да. А все, кто работает временно, они всегда не уверены в том, что будет завтра, и поэтому их можно понять. Но если да. говорить о власти государственной, тут у меня много к ним вопросов и много претензий, но, наверное, об этом чуть позже. Ну, перейдем к этому. Да. Просто хотелось еще уточнить вашу позицию по таким общим вопросам. Ну, вот скажите, вот и вы уже сказали, что ну, не умеем слушать. Ну, порой дома, когда говоришь там детям, ты меня слышишь, слышу, слышу. Не, ну ты слушаешь, но не слышишь. Да нет, я слушаю. Нет, ты слушаешь, но ты не слышишь. Скажите, пожалуйста, может быть, и вы педагог с огромным стажем? Вот, может быть, педагоги виноваты, ну, какую-то долю возьмете на себя, что, может быть, мы не так детей воспитываем, не Нам так, иногда говорят, Все таки вы воспитатели общества, скажем общем, так. Да. Но, да, но, к сожалению, вспоминают об этом не тогда, когда надо решать да. вопросы финансирования нашей отрасли, оплаты труда наших работников, а когда мы говорим такие хорошие, высокие фразы, но часто риторические, о том, что от образования зависит будущее очень часто говорят, что педагоги виноваты и в том, и в том, и в том. Или когда мы видим руководителя какого-то уровня, который, ну, который мы считаем недостаточно правильно делает, мы говорим, значит, мы его плохо воспитали. Но я бы взяла на нас какую-то определенную часть неудовлетворительного поведения тех, кого мы воспитываем. Ну, а кроме того семья, или вернее сначала семья, а кроме того общество, в котором он находится, а кроме того друзья, товарищи, то есть это такой конгломерат всех, кто влияет на человека, что, конечно, какую-то часть нам нужно да. дать. Но ведь на самом деле э, не только педагоги, а семья, вот отец, мать, мы же ведь хотим, чтобы наши дети были добрыми, чтобы было любви как много как можно да, больше. все хотим. А что же получилось, что вот сейчас Миром движет и может быть не миром, а тем, что происходит вот в наших городах, в нашей области, и злость, и ненависть, и зависть. То что есть делать? Все что плохие делать? качества человеческие. Да, оказались вот эти вот чувства, да, вот эти вот чувства, ну плохие, плохие. Это все чувства, правильно? Как и любовь, как? Конечно. Что же, конечно. Делать? Что же делать? Наверное, чего-то мы недополучили все и наше поколение и более молодое поколение я с ними постоянно тесно работаю со студентами и вижу наверное мы недополучили что-то в своей жизни в воспитании эм, в общении ну можно назвать разные ступени вот того почему недополучили и вот наступил такой период но ну, говорят что во время войны так бывает слава богу у нас не война и я надеюсь ее не будет но вот во время таких социальных потрясений наружу выходят отрицательные качества человеческих характеров. К сожалению, это так. Как бы вот скрываем да. у себя, в общем. Держим, да? держим, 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 а потом, а потом вдруг... оно... И все поднимается наверх, ну, к сожалению. Наверное, действительно, вот говорят телевидение это рентген характера, не спрячешься никуда. Ну вот оно все видно, и как ты говоришь, так оно и есть. Какое-то есть, вот. Может быть, может быть еще, знаете... Если раньше на самом деле учитель, воспитатель, это был Бог, правда, а сегодня родители говорят, что вот нам некогда, мы должны, так сказать, обеспечить семью и хлеб насущный и так далее, пусть школа занимается и она, так сказать, ну, знает, как это делать, а мы уж, может быть, так, а учителя находится, в общем, учитель. Ну, в каком положении он сейчас находится, все мы знаем, но из ваших уст это будет звучать в общем я, я знаю э, как настолько э, часто мы в последнее время вспоминаем слова известные слова о том, что учителя нужно поставить на такую высоту, ну, чтобы он мог видеть все, что происходит в этой стране, в этой стране в том числе, и его должны так чествовать, чтобы это было ему важно и не обидно. Не только 1 сентября. И не да. только 1 сентября, не только в день работника образования. Да, вот да. у нас есть да. два таких два. дня, а сябрь, когда сентябрь. особенно чествуют uh -huh. работника образования. К сожалению, наверное, если говорить одним словом о состоянии образования как такового и о социальном статусе учителя. Или сейчас, то надо сказать, просто оно неудовлетворительное. Не выполняется законодательство. Последнее постановление кабинета министров ухудшает и без того нелегкое положение. И в конце концов получается, что учитель скоро станет получать ставку, которая будет равняться такой же ставке, которую получает человек неквалифицированного труда. Где тогда мотивация в получении высшего mm -hmm. образования? Где ну, вот тогда... мы, как раз, и перешли вот к проблемам в образовании. Да. Давайте через профсоюз. Через... Хорошо. Хорошо. Вы руководите э, очень уважаемым профсоюзом, Спасибо. 70 лет которому вот исполнилось э, недавно. Вот скажите, профсоюз вчера, профсоюз сегодня, ну и даст бог завтра, что будет? Очень Уважаемая отличается. организация, я уже об этом сказала. Очень отличается профсоюз сегодня от mm -hmm. профсоюза вчера. Очень отличаются э, основные способы и методы, которым работает эта организация. Вот на сегодня наша организация объединяет 157 тысяч членов профсоюза. То есть почти э, 160 тысяч членов профсоюза. Это третья по численности организация в Украине. Мы объединяем все категории, работающие в нашей системе. От нянечки в дошкольном учреждении до начальника департамента образования Донецкой области. Мы все члены Одного союза. И поэтому, вот так как нас много, и разные категории, то и проблем у нас много, у каждой категории свои. Но сейчас я хотела бы остановиться на самой главной проблеме. Она... Но вы сейчас скажете, но да. вопрос возникает такой. Может быть, не парламентское выражение, я сейчас, так сказать, вот скажу, использую, то в профсоюз ведь никто никого не загоняет. Абсолютно сейчас. никто никого не загоняет. А у нас 97,8% от работающих. Uh -huh. То есть почти все работающие члены нашего профсоюза. Uh -huh. Самое интересное, почти все студенты члены нашего профсоюза. Вот как. Потому так. что понимают, что... А на сегодня защита... это единственная организация, объединяющая людей, работающих в нашей отрасли. Uh -huh. Другой нет. Uh -huh. Ну и тогда я, а я молчу, да, что волнует сегодня. Работников, наших, всех да, наших учител работников. учителей, педагогов и работников высших учебных да. заведений. В общем, все это вместе. О том, насколько государство выполняет свои функции, судят простые граждане по, наверное, трем основным направлениям. Это оплата их труда, если они работают, они хотят получать за это достойную оплату. Это условия, в которых они живут. Я имею в виду и жилищные, и вообще условия, в которых они живут, и комфортность от ощущения того, что ты защищен в этом государстве, где ты живешь. Поэтому, если сейчас спрашивают по поводу того, как ты себя чувствуешь в этом государстве, и очень много отрицательных отзывов, я не говорю не только в нашей области, то тут есть причина, и первая причина это в том, что оплата труда наших работников настолько мизерная и настолько законодательно неопределенная, вернее, она законом определенная, но закон не выполняется. Ну, у меня даже нет, как сказать правильно, литературных слов, чтобы сказать, насколько это на сегодняшний день сложно. То есть... То есть, когда сейчас говорят, что нужно снова паски затянуть, да. вот и сэкономить, на набежать работников. На бюдж... учителях, на, учителя, на медиков, учителей, а... врачей, работников. О культуре вообще а, уже вообще о них вообще, говорить да. уже, а о вас mm -hmm. говорить уже крайне сложно. Же, да. Так вот, за последние только четыре месяца вышли столько постановлений кабмина, которые ухудшают э, условия оплаты труда наших работников. Забирают от них даже то, что за годы э, незалежной на Украине нам удалось совместными усилиями, профсоюз. Руководство страны э, все-таки внедрить. То есть заработная плата наших работников уменьшается, снимают доплаты за, пытаются, вернее, снять доплаты за различные виды труда, снимают доплату, которую мы большим трудом достигли в 2011 году за престижность учительского труда. Слава богу, мы добились, что не снимают. А в то же время пытаются повысить количество часов в ставку. Но все мы знаем, что пытались повысить, не повысить, а снять 50-процентную доплату работающим пенсионерам. А у нас в учреждениях образования большое количество работающих пенсионеров – Потому что пенсию, которую они получают, она мизерная, она минимальная. И многие не могут себе позволить перейти на пенсию, невзирая на возраст, они остаются работать, потому что надо как-то жить. Так вот, на сегодня главная задача не допустить ухудшения условий оплаты труда наших работников. Мы Но для этого это очень много сделали. Нет. нет, нет, нет. Мы для нет. этого нет. очень много сделали. Мы оспорили несколько постановлений кабмина. Мы не допустили вынесения на сессию Верховной Рады закона о внесении изменений в ряд законодательных актов. Мы в рамках области работаем с каждым мэром отдельно, чтобы Понимая их ситуацию, они в очень сложной ситуации, бюджета нет, и поэтому им нужно использовать любые возможности. Они пытаются тоже использовать это через бюджетные организации. Mm -hmm. Находим понимание, что этого делать нельзя, потому что нужно поддержать образование, иначе кто же тогда вообще будет работать в этом государстве? Но ситуация крайне сложная. На 15 мая назначено, по нашему предложению назначено заседание пяти президиумов центральных комитетов в Киеве. Будут представители Верховной Рады, Комитета Верховной Рады по образованию и науке, Министерства образования. У нас на днях был министр образования и науки. Я принимала участие в беседе в круглый стол был с руководителями вузов и руководителями студенческих профсоюзных организаций. Мы высказали ему свою обеспокоенность вот той ситуации, которая складывается. Но я надеюсь на то, что результаты нашей совместной работы будут положительными. Но вы почувствовали, что это ваш министр? что мне понравилось сразу вам скажу как всегда много разговоров Что такое нет что мне понравилось мне я буду говорить положительно mm -hmm. потому что один раз я его видела мне трудно давать ему характеристику и это ни к чему мне Конечно. понравилось в том что он прошел сам уже многие стадии он был ректором Киева могилянской академии, то есть он уже знает что такое вуз он знает что такое работа со студентами он знает что такое работа с преподавателями еще mm такой -hmm. вуз да и такой вуз и то есть он не пришел откуда то где ну, для которого образование – это только та школа, в которой он когда-то учился, и вуз. Поэтому очень хочется надеяться. Я ему предложила провести совместное заседание коллеги Министерства образования и президиума ЦК, он согласился. Поэтому будем надеяться, что в мае месяце у нас будет такая встреча. Ну, шляхом реформ мы шли-шли, шли-шли, и куда пришли? нужно сказать. сказать да. И вновь войны заканчиваются. Любая война закончится, правда? И закончится, Я уверена, так, что Конечно, так и будет, да. безусловно, так и будет это. И поэтому нужно работать. Вот как по мне, так реформа образования, медицина ⁇ это ну, главная реформа в стране должна быть. Но как? тут надо ну, быть очень-очень что? осторожным, чтобы угу. как с водой не выбросить ребенка. Угу. Потому что иногда реформы проводятся ре... ради реформ, угу. и они потом дают положительный результат на 5%, а отрицательный на 95%. Вообще мы сторонники всегда того, что если начинается реформа в образовании, надо сначала опытным путем проверить ее необходимость, а только после этого принимать решение о проведении такой реформы. Ася Семеновна, спасибо вам огромное. Пока паузу берем. Вот видите, какие у нас зрители замечательные. я то, вопрос? Я-то волновалась и не сказала о том, что мы работаем в прямом эфире, но люди об этом знают. И наш телефон 312 50 80, и всегда 10 минут до 20. 20 часа, скажем так, мы принимаем телефонные звонки, и вот уже первые есть. Слушаем вас внимательно. Не дождались, да? Итак, наши уважаемые зрители, 312, 50, 80, пожалуйста, вы можете задать вопрос. Ну, я так думаю, безусловно, это учителя, это преподаватели, это родители. Пожалуйста, задавайте вопросы. Ну, а мы продолжим. Ну, и еще недавно, вот говорим о реформах, да, но когда реформ не было, может быть, по-другому это все называлось, наша система образования была лучшей. Считалось в мире, лучше в Европе. Да, и да. в мире, и, и в Европе. Но сегодня, к большому сожалению, этого не скажешь. Да? Сейчас или, очень трудно определить. Или, Рейтинги проводятся кем угодно. В каждом рейтинге э, одни поб разные победители, и знать лучше мы или не лучшее э, трудно. Но мы пока считаем, что ну, мы да. не худшие. Ну, я имею в виду, что, наверное, все-таки отток кадров есть. Да? Отток кадров есть, и, и он будет еще дальше, если вот такая система оплаты труда будет продолжаться в нашей стране. И, конечно, молодые специалисты был период, когда они вообще не шли в школу, заканчивали вузы и находили себе другие виды работ. Несколько лет назад мы увидели, что молодежь пошла. Это было связано с 20% доплатой, это было связано с различными видами доплат, которые мы добились. Угу. И мы даже создали программу по работе с молодыми сотрудниками. У нас очень интересная такая программа. Мы работаем и с психологами, и с юристами, и молодые к нам приходят. Ну, интересно. Угу. Если будет вот так, как сейчас, и уровень оплаты труда станет, учителя станет такой же, как неквалифицированного работника, то молодые опять не... Не просто не пойдут, они уйдут со школы. Если уже говорить о городе, то о селе вообще говорить нечего, потому да, конечно, что кто там проблем гораздо да. больше, да. еще и Есть чем звонок, в слушаем пожалуйста. внимательно. Говорите, пожалуйста. Ася Горшкова вас слушает. Алло. Говорите. Ася Семеновна, добрый вечер. Добрый. Вы, почему закрыли студенческий профилакторий Дон -ГТУ? Студенческий. Да, знаю, знаю эту историю. Дочень долго боролись за то, чтобы его не закрывать. Объясню ситуацию. В соответствии с действующим законодательством профилактории студенческие содержится за счет фонда социального, средств фонда социального страхования и средств фонда вуза. Такой крупный вуз, как Донецкий национальный технический университет, на протяжении последних четырех лет получает бюджет, который, которого недостаточно на оплату даже заработной платы, не говоря уже о коммунальных услугах. По прошлому, по позапрошлому году, особенно по позапрошлому, были большие долги по оплате коммунальных услуг. Поэтому, ища вариант, как бы сэкономить деньги, руководство вуза приняло такое решение. К счастью, не везде. На сегодня работает в Донаса это Макеевский по-прежнему назову институт архитектуры и строительства, ректор Горохов Евгений Васильевич, который, невзирая ни на какие ситуации, до сих пор содержит наш санаторий профилакторий. А вот технический университет принял решение его закрыть, объясняя это отсутствием средств на его содержание. Ася Семеновна, скажите, пожалуйста, учебный год заканчивается, впереди лета. Учителя, преподаватели получат все, что положено, отпускные... Я надеюсь. Как? Я надеюсь, потому что есть а определенная договоренность. Под... Нет, финансовыми, финансовыми. Такими вопросами и поддержкой. Потому что бюджеты городов и районов приняты еще в декабре-январе месяце на сессиях. И во всех этих бюджетах хватает средств, по крайней мере, хватало на сегодня, на выплату как заработной платы, так и отпускных. На сегодня нет задолженности по выплате заработной платы, за исключением двух регионов. Но я надеюсь, до конца завтрашнего дня это будет тоже закрыто. Поэтому я надеюсь, если будет мир, все будет хорошо. Угу. Ну, очень хочется, чтобы был мир и все было хорошо. Но вопрос еще один. Лето, вновь лето, дети отдыхают. В Мариуполе неспокойно, в Светогорске и Савиногорске неспокойно. Что же будет? Будет Какой оздоровление. Срыв, срыв? Завтра у нас будет селектор по оздоровлению, mm -hmm. обладминистрация проводит. У нас, в нашей областной организации есть лагерь в Красном Лимане, но мы рассчитываем на сегодня, что мы сможем оздоровить, может быть, не до такого уровня, как в прошлом году, э, запустить все лагеря нашей области, которые планировалось запустить, ну и наш в том числе. Но, кроме того, мы каждый год готовим направление оздоровления. Мы поменяли в этом году Крым на Одессу, раздали нашим уже э, всем городам и районам наши предложения. Я хочу надеяться, что до того времени, когда им нужно будет ехать отдыхать, они смогут ехать отдыхать. Ну, да это Бог, как говорится. Ну, э, скажите, вот... Э, Людина тоді насичується, коли освічується. Это кто? Григорий Сковорода. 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 да. И вот много проблем в образовании, безусловно. И в вузах тоже. А ведь вузы получают студентов. Из да. Конечно, студентов получают таких, которых, так сказать, выпускает школа. Как нам? Как, как у вас сейчас быть? несколько да. другая проблема. Угу. Э, студентов, которые получают из школы, они их могут удовлетворить или не удовлетворить, но в, в любом случае они уже студенты и будут работать и учиться. Звонок есть? Да. Говорите, пожалуйста, и вновь, что ж у нас со связью? Ну, тогда э, продолжаем. Заканчиваю, так. но. Угу. ВУЗы финансируются в основном только на заработную плату и 30% на коммунальные услуги. Проблемы с выплатой стипендии и заработной платы, слава богу, на сегодня нет. Но есть проблема выплаты заработной платы тем, кто работает с контрактниками, потому что эти деньги постоянно застревают в казначействе. И нам приходится постоянно вмешиваться. Ну а кроме того... Массу средств, заработанных вузом, находится на казначейских счетах, и их вузы не могут получить вплоть до мелочей, заправить машину, решить вопросы по ремонту счетчиков и так далее, потому что многие деньги, заработанные вузом, находятся на казначейских счетах. Это не сегодняшняя проблема, это проблема уже, я не знаю, двух лет, ну, наверное. Конечно, и той власти, да. и этой, да. Да. почему по наследству да. передается то, Проблемные что вопросы, да, да? проблемный, который не, ну, так мешает жить, да. мешает работать. Вот как мешают вам жить мешают работать. И мы пытаемся э, оказать какое-то влияние на этот процесс. Написали на официальное письмо на казначейство Украины. Получили ответ, что мы в рамках своих функций делаем то, что можем. Но ну, а если нет денег, так и нет денег. Но не, ну, а если, не... они а есть? если они есть, почему мы то... не можем их получить? Э, этот вопрос рассматривали на круглом столе с присутствием э, нашего губернатора. Но ну, я надеюсь, что хоть что-то изменится в этом направлении, потому что у нас там и заработная плата тех, кто работает с контрактами и это очень важно для людей, потому что главные источники их существования, я имею в виду педагогов, это заработная плата. Конечно. Но э, всегда были против ручного управления, чем бы то ни было. Вот и в случае с казначейством. Да. Получается, если вмешивается губернатор, может быть кому-то выплатить. Может быть, получится бы... кому-то выплатить. Но, да? но, но это же это совсем, неправильно. Это же совсем неправильно. Да. Ну и э, наша передача уже приближается к концу. Ну, выводы из нашей беседы. Какие? Ну, наверное, правильно, что да. мы с вами встречаемся Зрители, да? накануне 1 мая. Угу. Никто не отменял этот праздник. Слава Богу, что его никто не отменяет. Это день международной солидарности трудящихся. А вообще-то день мира. Это день, когда собираются люди, которые раньше были на демонстрацию, которые не виделись долгое время, целый год, и вот встретились, радуемся. И мы в рамках областного совета профсоюза каждый год проводили или маевки, или демонстрации. В этот раз, в связи с такой ситуацией, мы решили этого не делать. Но мы делаем спецвыпуск газет, мы проводим пресс-конференцию, мы выступаем на телевидении, мы готовим mm -hmm. различные передачи. И на радио я надеюсь, что у нас все с этим получится. Поэтому я хочу всех поздравить с наступающими майскими праздниками. Я очень надеюсь, что эти праздники останутся в нашей истории и в нашей памяти, и в нашем сегодняшнем дне. И хочу сказать, что мы, я имею в виду профсоюзные организации, невзирая ни на какие политические изменения в стране, будем продолжать выполнять свою прямую функцию, защищать социальные экономические права наших членов профсоюза, чтобы наконец-то мы успокоились, чтобы да. наконец-то мы больше улыбались, чтобы мы наконец-то увидели замечательную весну, ведь земля одевается ну, в прекрасный весенний наряд, Такие а люди цвета. бегут домой и на улицу не выходят, потому что ну страшновато становится. И очень хочется, чтобы как можно скорее у нас было все спокойно и хорошо. Я думаю, это хочется всем. Да. Спасибо вам огромное і в завершення, наші уважаемые зрители, Ну, скажу, вот, шануємо себе, свою країну, і нас тоді шануватиме увесь світ. На все добре, до завтра, 19.30. До свидання.